Всем привет! Сегодня готовим популярный пирог 12 ложек. Сегодня я расскажу, как сделать так, чтобы этот пирог получился у вас максимально мягкий, воздушный и нежный. Для приготовления пирога нам понадобится 3 яйца комнатной температуры, разбиваем их в общую чашу. Сюда же добавляем 12 столовых ложек с небольшой горкой сахара. Количество сахара в этом пироге уменьшать я не советую, поскольку сахар здесь играет важную роль. Во-первых, он создает каркас для пирога и отвечает за его воздушность. Во-вторых, он задерживает на себя немного влажности, что отвечает за влажность самого пирога в конце. А также именно сахар, количество сахара влияет на цвет пирога в конце после выпечки. Я уже добавила в яичную массу щепотку соли, и теперь нужно взбить яйца очень хорошо. Примерно это занимает минуты 2 до тех пор, пока яичная смесь не станет воздушной и не увеличится в объеме примерно в 2 раза. Вот такая она должна быть. По вкусу добавляем ванилин, также здесь можно добавить цедру лимона или апельсина по вашему усмотрению. А сейчас добавим 12 ложек молока. Молоко обязательно должно быть теплой, комнатной температуры или даже немного теплее. Также молоко лучше брать максимальной жирности, потому что это тоже влияет на влажность пирога. Сюда же вливаем 12 столовых ложек растительного масла без запаха. Хочу еще раз обратить внимание, что все ингредиенты для этого пирога должны быть комнатной температуры или даже немного теплее. Теплые ингредиенты гораздо лучше соединяются друг с другом во время смешивания, что дает в результате более ровное тесто. А хорошо вымешанное тесто даст нам очень красивый, ровный, воздушный пирог. Еще один важный момент. Я уже поставила свою духовку разогреваться на 180 градусов по Цельсию, и также я уже подготовила форму для пирога. А пока моя духовка разогревается, в отдельной чашке я подготовлю сухие ингредиенты. Здесь также понадобится 12 столовых ложек с небольшой горкой муки. Мука у меня обычная белая. Сюда же в муку я добавлю 3 чайные ложки разрыхлителя. Муку и разрыхлитель нужно будет обязательно просеять. Во время просеивания мука обогащается воздухом, что также влияет на воздушность теста. Не пропускайте этот момент, поскольку при соблюдении именно всего того, что я рассказываю, получается наимягчайший пирог, вы просто не поверите. Еще один нюанс. В муке у нас разрыхлитель, а разрыхлитель начинает действовать тогда, когда он соприкасается с жидкостями, поэтому муку с разрыхлителем нужно смешать с жидкостями как можно быстрее. И долго не перемешивать, буквально это занимает несколько секунд. Как только мука пропала, тесто готово. И пока разрыхлитель еще не вступил в свою работу в полную силу, быстренько выливаем все это тесто в форму, поэтому форму нужно заранее подготовить. У меня форма стеклянная, квадратная, 20 на 20 сантиметров, и я ее закрыла пергаментом. Мой пергамент не прилипает. Если будете выпекать без пергамента, то форму нужно смазать сливочным маслом и обсыпать мукой. И ориентируйтесь также по своему пергаменту, если он у вас липнет, то его тоже нужно смазать. Пирог у меня выпекался при температуре 180 градусов по Цельсию 35-40 минут. Смотрите по цвету, у него должен быть ровный такой коричнево-золотистый цвет. Если соблюдать все нюансы, о которых я только что рассказала, то пирог должен получиться у вас очень ровный. Никаких у него вздутий нет, никаких вмятин. И посмотрите, какой он мягкий. Нож просто проваливается, как будто масло режу. Пирог этот пропекается очень хорошо, поэтому не берите большую форму, иначе он у вас получится тонкий. Но в маленькой форме он поднимается, посмотрите, какая высота у него, 5-6 сантиметров примерно. Внутри мелкий пористый мякиш, прям настолько нежный, настолько мягкий. На вкус он прям как торт. Этот пирог хорошо сохраняет свою влажность, текстуру, мягкость и нежность, если хранить его в закрытом контейнере. Ингредиенты все я поставила в начале этого видео, и также они будут в описании. И я надеюсь, что вам понравился этот рецепт. Дайте мне знать лайками вашими или комментариями под видео. И до встречи в новых видео.